Здравствуйте, уважаемые дольщики. Сегодня 11 июня 2013 года. К вам обращается Малюков Игорь Юрьевич, депутат Государственного совета Чувашской республики, член Центрального совета партии «Справедливая Россия». Ну, приближается сессия, опять она будет посвящена бюджетным вопросам. И сейчас крайне важно опять значит, собирать подписи с тех людей, которые пострадали от недобросовестных застройщиков. Я уже неоднократно из раза в раз говорю о том, что проблема обманутых дольщиков по городу Чебоксарам на Волжском платине, на Финской долине, на значит, проспекте тракторостроителей она не решена. Она не решена. И значит, в прошлый раз я Значит, зачитывал вам ответ из Минстроя, который ну, свидетельствует о полной беспомощности исполнительной власти в нашей республике значит, вот в решении проблем обманутых дольщиков. Напомню, что по состоянию на 1 мая 2016 года в реестр требований по передаче жилых помещений включено 65 участников. Ну, э, речь идет о э, дольщиках, которые пострадали от деятельности у агентства недвижимости Честер». Вот в рамках дела о банкротстве должника рассмотрено 60 заявлений участников долевого строительства о включении в реестр требований э, о передаче жилых помещений. По состоянию на 1 мая 2017 года в реестр требований по передаче жилых помещений включено 65 участников строительства, как физических, так и юридических лиц. Из них 41 участник закрепили, 41 участника закрепили за собой право общей долевой собственности, 24 участника данное право не закрепили. На основании протоколов собрания участников строительства агентства Министерства 20 февраля 2017 года решено не создавать участниками строительства жилищно строительного кооператива. Ну и так далее. Я э, вот этот ответ которые свидетельствуют о том, что идет переливание из пустого в порожнее, то значит, там, э конкурсный управляющий, то банкротство то значит сами дольщики между собой никак не определились я хочу сказать вот подобное затягивание вопроса решение вопроса состоит в одном в выделении бюджетных средств для того чтобы решить проблему людей у которых украли средства логика очень простая вы давали лицензии вы разрешали фирмам которые обманули люди действовать на территории Чувашской республики, государство, в том числе, конечно, не государство, а налогоплательщик. То есть те же обманутые дольщики платят налоги, на эти налоги содержатся правоохранительные органы. Правоохранительные органы значит, слабо работают с точки зрения возвращения средств, не того, что там кто-то, кого-то осудили, осуждать можно сколько угодно, значит, деньги где? И этот вопрос, естественно, к фискальным органам обращается, к правоохранительным органам. Ну, если они не могут вернуть украденные деньги, тогда значит, государство должно платить из собственных доходов, из бюджетных средств. Конечно, здесь есть такая вот неприятная деталь, когда остальные налогоплательщики, там, предприятия или граждане, которые имеют квартиры, они скажут, а почему мы свои деньги налоговые деньги, которые ушли в бюджет и которые могли пойти на строительство садиков, на строительство школ, новых водопроводов и так далее. Почему мы должны платить эти деньги за дольщиков? Вот здесь как раз и кроется суть всех безобразий сегодняшних, которые происходят в России. Люди друг на друга, они обозлены, как собаки. То есть раньше, допустим, вопросы бы такого не последовало. Люди попали в беду. Людям надо помочь. Вопрос бы не возникало. И действительно шли, и действительно помогали. И действительно, вот на этом простом принципе, не правовом, а нравственном, потому что нравственные принципы гораздо глубже, чем любые другие моральные значит, нравственные принципы гораздо глубже. Если они отсутствуют, то можно писать какие угодно законы, можно сидеть их и изучать 10 или 20 лет. Но порядка не будет. Будет просто удивительная, чудовищная, изощренная система манипуляции вот этими мертвыми буквами, статьями наименованиями и так далее то есть правовая система любая, буржуазная или социалистическая, она действует только тогда когда она подкреплена именно вот этими моральными вещами поэтому проблема обманутых дольщиков не будет решена пока не будут выделены бюджетные средства то есть проблема обманутых дольщиков точно так же как и проблема погорельцев или людей инвалидов которые остались без крыши на голову или людей престарелых она не будет решена до тех пор, пока общество не согласится сегодня помочь попавшему в беду дольщикам. А завтра те же дольщики, помня о том, какое добро для них сделали, они помогут тем, кто погорел или попал под ураган или в разрушительное наводнение и так далее, и так далее. Без этого общество не существует. Без этого есть ну, какой-то гниющий труп, смердящие, где вам будут каждый день по телевизору показывать или рассказывать какие-то ужасные истории, кто-то кого-то изнасиловал, каких-то детей украли, каких-то детей убили, значит, каких-то стариков заморили. Это будет продолжаться бесконечно до тех пор, пока общество не исчезнет. Но во всяком случае, это, конечно, общее рассуждение мои, так сказать, можно сколько угодно рассуждать. Сейчас общество безнравственное, оно лишилось нравственности, его нет, и поэтому мы живем в том обществе, в котором живем. Поэтому сейчас бить, а уже осталось только бить, так сказать, местных чиновников, которые дремлют, спят, я не знаю, там, чем еще занимаются, ну, вот этими бумагами, потому что на более серьезные меры пойти люди пока не созрели. Благодарю за внимание.